Правоохранители задержали мужчину, который устроил поножовщину на привозе. Об этом сообщает Главное управление национальной полиции в Одесской области. На привозе во время конфликта 44-летним жителем Тарутинского района нетрезвый правонарушитель нанес потерпевшему несколько ударов ножом. О происшествии в полицию сообщили из больницы, куда доставили мужчину с проникающими ранениями грудной клетки и живота. Злоумышленника, который, испугавшись ответственности, с места преступления скрылся, сотрудники Приморского отдела полиции разыскали через полчаса. Причиной своей агрессии 38-летний правонарушитель назвал чрезмерное употребление алкоголя. Співробітники Приморського відділу поліції затримали 38-річного чоловіка за підозрою спричинення ножових поранень жителю Тарутинського району. Неправомірні дії затриманого слідчі кваліфікували як замах на вбивство за частиною 2 статті 15 та частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі фігуранта поміщено до ізолятора тимчасового тримання, де він перебуватиме до обрання запобіжного заходу.